По всему миру турки отметили 23 апреля День национального суверенитета Турции и праздник детей. Тем не менее, дети уйгуров, так же как и их родители, находятся под тотальным контролем китайских коммунистов и не знают элементарной детской радости. Всем известно, что детей, чьи родители находятся в лагерях перевоспитания, направляют в лагеря для детей. Согласно информации Туркестан ТВ, специалисты выяснили, что в уйгурском регионе расположено более 20 детских колоний, которые были открыты в то же самое время, когда взрослых начали интернировать в концентрационные лагеря. Специалисты сообщили, что во время исследования опирались на спутниковые снимки Национального географического центра США. В свою очередь, ссылаясь на видео и сообщения, опубликованные в TikTok и WeChat, уйгурское информационное агентство заявило, что начиная с 22 апреля обучение в начальных школах провинции Хатан будет проводиться в формате интернатов. Управление Министерства образования города Каракаш издало указ, согласно которому дети в возрасте 4-5 лет будут находиться в школе на постоянной основе. Всемирный уйгурский конгресс и глобальная сеть правовых действий направили британскому правительству письмо с призывом прекратить импорт хлопковой продукции Китая, производимой трудовыми узниками. Представители организации отметили, что имеются убедительные доказательства того, что уйгуры и другие тюрки используются в качестве дешевой рабочей силы на заводах и фабриках таких компаний, как Muji, Uniqlo, IKEA и H&M. Было отмечено, что импорт данной продукции противоречит статье английского закона, которая запрещает импорт продукции, произведенной заключенными. Премьер-министр Австралии Скотт Моррисон заявил, что все члены Всемирной организации здравоохранения должны поддержать инициативу проведения международного расследования относительно эпидемии коронавируса нового типа. Тем не менее, Китай, ставший очагом эпидемии, которая охватила весь мир, резко отреагировал, заявив, что это политический маневр и часть антикитайской пропаганды США. Моррисон заявил, что Австралия предпримет необходимые шаги для начала расследования на совещании Всемирной организации здравоохранения, запланированной на 17 мая. Министр иностранных дел США Майк Помпео заявил, что его страна больше не будет помогать Всемирной организации здравоохранения и напомнил, что организации необходимы кардинальные реформы для борьбы с коронавирусом. Лидеры 27 стран Европейского Союза договорились о восстановительном пакете, который составит 540 миллиардов евро и пойдет на оказание экономической поддержки странам, пострадавшим от эпидемии коронавируса. В связи с карантином встреча прошла методом видеоконференции. В конференции, которая прошла под председательством Шарля Мишеля, приняли участие руководитель Еврокомиссии Урсула фон дер Лайен, глава Европейского парламента Дэвид Сассоли и президент Центрального банка Европы Кристина Лагард. Оксфордский университет начал испытание вакцины против коронавируса нового типа. Согласно отчету BBC, на полную вакцинацию согласились 2 добровольца. Одному из них ввели вакцину от COVID-19, а другому от менингита. В исследовании примет участие 800 добровольцев, которые не будут знать, какая вакцина была им введена. Этой информацией будут располагать только врачи. Потенциальную вакцину назвали CHAdOx1 и разработали за 3 месяца путем изменения генетики аденовируса, который вызывает грипп у шимпанзе. Вакцина предназначена для выработки антител для препятствия проникновению вируса в клетки путем прилипания к шипам, продуцируемым вирусом. Ученые более чем 70 стран мира, в том числе и Турции, проводят исследования для разработки вакцины против COVID-19. Сегодня начался священный для мусульман месяц Рамадан, который продлится до 23 мая. Ночь предопределения приходится на 19 мая, а праздник Разговения пройдет с 24 по 26 мая. Поздравляем всех верующих с наступлением лучшего месяца и надеемся, что он принесет пользу и радость для исламского мира и всего человечества.